Опять дерево не пострадало. Сегодня решил сделать костер, как мне подсказали в комментариях. Покатушка удалась. Обратный путь, он сложный самый. Сегодня похолодало, уже 13 градусов, минус 13 градусов. Это значит, что вчерашний, позавчерашний снег сейчас начинает промораживать. И он садится. Уже, я думаю, что не будет так лететь через руль. Но попробуем найти места, попробуем спуститься пониже, либо наоборот повыше, где всю ночь сыпало. Но судя по облакам, по погоде, не сыпало. И вечером, когда мы уже сидели на ужине, снег перестал идти. Надеюсь, метет. Ветер, кстати, ветер сильный. Будет сегодня 13 градусов с ветром, это неприятно. Это... Машина застряла. И это еще мало снега. Обычно здесь плюс метр, как минимум, дорога. И мы, когда сидим на завтраке, смотрим, как поверху ездят снегоходы. К выходным, кстати, народ приехал, откатал и остался. Здесь такая большая толпа сейчас, и, блин, надо искать еще не искатанные места. А это сложно, когда такая большая толпа катает. И все катают на хорошем уровне, то есть ездят далеко, ездят ручьи. Ладно, надо ехать. В этих голубеньких комбинезонах, как братья-близнецы. Да, конечно. Понакупят комбинезонов одинаковых. Потом не разобрать. Посмотрите, сколько снегоходчиков опять. Толпы снегоходчиков. Утеплился по моему совету. Все как надо. Смотрите, вот хаос. О, мощь. Ребята, на улице достаточно промозгло, ветер. Да, замерзают аж руки. Ладно, поехали уже.
Опять дерево не пострадало. Ехал мимо, просто наехал на кусты. Посмотрите, какой склон. Отличный склончик, прямо рабочий. Такие кадры получаются очень классные. Ну, кстати, так достаточно здесь сложно. Уклончик хороший, идешь так достаточно медленно. На ходах такие склоны очень сложно проходить. Так, ладно, буду доставать из кустов. Он трак просто на кусты наехал, и все. И не за что зацепиться. Бум-бум. Сейчас надо подтоптать, немножко морду скинуть, и все, и поехали дальше. Сегодня у нас опять костерок. Будем жарить рульку. Гастрономические путешествия в Приисковом. Снег сегодня не сел абсолютно. Я боялся, что из-за мороза он сядет, но, ребята, снег просто супер. И еще подвалило. Вот посмотрите, припарковался Саммит. И сколько снега на деревьях. И это все вот тот лес, вот тот склон. Это все катабельное. И еще пока что не тронутое было до нас. Мы сейчас там уже катнули. Так что еще один отличный день. Когда такие дни, с утра, конечно, неохота вставать там, ой, кататься. Выезжаешь сюда и не можешь остановиться, просто не можешь. Едешь, уже сил нету, ты все равно едешь. Одну камеру выкатал, аккумулятор поставил, другую, и его выкатал. И невозможно остановиться. Посмотрите, какой склон. Сегодня решил сделать костер, как мне подсказали в комментариях. Сделал настил из поленьев. Сверху положил 2 поперек полена и сверху еще накидал таких вот бревнышков. Все разжег. Сейчас посмотрим, как будет гореть. В принципе, не проваливается. Сверху, если они разгорятся, будет замечательно. И сегодня у меня тульская бригада. Просто с таким количеством провианта, что я думаю, мы здесь можем до завтра остаться, да? Да конечно, каждый год одно и то же. А посмотрите, шапки какие. Шапки. Просто бомба. Отлично. Будем кушать. А ты за 155 берешь, да? Я вот 3 дня все, я взял. Парят, нагрелись. Но они мокрые. Все, надо менять. На что не влияет. В общем, костерок, конечно, имеет право на жизнь, но он проваливается. Все равно под ним вытаивает все, и он потихонечку наклоняется и проваливается. Ром, муфли кладу себе. Костер в прошлой серии гораздо лучше стоит и дольше горит, и от него лучше идет тепло, чем от этого. Может быть, я просто поленья толстые сделал. Но он проваливается. Ладно, пусть горит.
Хоть сегодня и солнышко, и в принципе там синее небо вот над нами, но снежочек идет, посмотрите, немножко, но снегоход присыпанный. Это мы здесь где-то минут 30-40, даже, наверное, час, 30-40. Пока костер разжигали, пока кушали, вот немножко присыпало. Этого, конечно, мало, но хоть что-то, хоть что-то. Там, где нет следов, это еще дополнительно несколько сантиметров снега. И нечего сказать, да? И сказать нечего. Покатушка удалась. Наелись. Уже не до покатушка, а наш гид Алексей заставляет нас вверх, в горы, к звездам, как обычно. А хочется совсем другое место. Хочется в гостиницу, в баню. И даже не туда. В общем, вечереет уже. Силы уже остались где-то здесь, в леске. Поэтому будем собираться в сторону дома. Посмотрите, еще все, весь лес тут остался, все целое. Завтра опять сюда поедем. Та вся сторона осталась целая. Завтра... Алексей, надо нам походить траверсы почаще. Так, Да, чтобы траверсой надо. немножко, а то Обратный путь, он сложный самый, особенно когда кончились силы. Смотрите, раз, два, три. Там едет человек. В общем, надо рассчитывать силы обязательно на обратную дорогу. Тут там осталось подняться немножко по ручью, вот поэтому вверх. Но парни уже... Парни уже ошибаются на ровном месте. Просто на полянке падают. Потому что укатались. Посмотрите, там лесочек. Склон уже испиленный. Все. Завтра поедем дальше. Вот туда, за поворот. Все, ура, достал.